Привіт! дня! Да Давай представляйся, звідки, що, чому трикеї? Мене звуть Ваня я приїхав показати фокусні удари. А для чого тобі трокеї? Це для другого фокусного удару. Зрозуміло. На гроші вже грав чи ні з кимось? Ні. Так, а якісь досягнення діти білярні Так, На чемпіонаті України без ограничення по віку займав п'яте місце. Дядьки, там все були. усати и да? Это а и взу и пятый месяц. Первая игра у него, у него была с моим одногодком. И он вышел, на него так сверху посмотрел и снисходительно сказал, сынок, разбивай. Но сынок разбил и, в общем, выиграл. У него он так подошел к суде говорит, ну вы хотя бы предупредили, что мальчик умеет играть. Давай показывай нам трюки. забивать три шара одним ударом. В одну лузу? Нет. В резину? В две. В смысле? Ха -ха. О, ты мне не подобаешься, ты да, разговариваешь да, да. с шарами. Я, я так всегда делаю. Ну, видите, все. Ну, ну самое, три шара только. Стукай рыжий. А вы такие разговорчивые. У нас вот лег... пойдете играть, между прочим. Легко. Кондратюка взыв. Точно. Все, ребята. Ребята, матч. Вы сражаетесь. Я пишу фанты. Тот, кто проигрывает, тот выполняет мои фанты. Опа! С каждым новым выполненным трюком они все чувствуют себя ущербнее и ущербнее. Понимаете, в этом проблема. Это я-то уже смирился, что дети талантливее на порядок, чем я. В принципе, так и должно быть. Я согласен. Трюк номер три. С Ваней можно идти на бильярд.

Я забираю ті два шара, три борта, потім сюди залітають, і этим кієм забиває этот шар. Вань, давай ми зупинимось, тому що у тебе не вийшов оцей трюк і попередній. Но все одно оплоск Ивану. Давайте его перебадерим. Я всегда рада поощрять новые нестандартные жанры, э, стили и таланты, которые попадают к нам в проект. Все же я думаю, что ты смог показать свое мастерство и талант, который, э, очевидно, у тебя есть. Поэтому я говорю тебе да. Спасибо. Не можу тобі сказати так, скажу ні. Вань, друг, мужик. Ну, ні. ні і цілком заслужено. Йди вперед, пробуй, тренуйся. Успіху. Спасибо. Успіху тобі бажаю. Аплодисменти. А не серйозно, чесно. Раз, два, три оплески. О, забрала Кии. Нам Кии треба. А, я не мужу, у не мог Сейчас все дадут. Ну что, Ну, Не сильно. Хоть одну, да. Не, на самом деле, я считаю, что то, что ты показал, это круто, это интересно. Пацаны увидят. И захотят играть. Это же здорово. Друзья, прямо сейчас мы с вами присутствуем на чемпионате мира по странному бильярду. А партия отрывает 5 минут. Привет всем, мы в прямом эфире со съемочной площадки Украины Майя Талант». У нас происходит сейчас очень интересное событие. Давай на Давай. Первые несколько участников нашего шоу начали демонстрировать свои таланты в бильярде. Внимание! закатись хоть один. Да, сейчас. Куда белый бьешь? Белым быть, белым быть. Биточком надо бить. Как белым? ты. Только Белым надо бить сейчас либо в цветные, либо в полосатые. Они не умеют этого делать. Тием в шар. Тием в шар. Куда ты был? Сейчас черный бы закатился и все бы закончилось. Я обожаю свою работу. Посмотрите, что творится. Слава! Ага. Не-не-не-не-не-не-не-не-не! Ты махнул! Вот все! По-моему! Я предлагаю на каждый удар тратить по три секунды. Вам все равно... А -а! все, и в этой партии победил Игорь Кондратюк. Идите на место, дайте я вас буду... Нет, нет, Вы не видите дорогие, этот драматический момент давайте сейчас. Давайте собирать, все, потому, я что... <с> Игорь все, Кострачук я выиграл, что... выиграл, быть фан. Игорь Кондратюк выиграл, а Дидя проиграл. Дидя, ты продул. Тебе выполнять фонд, я еще не знаю, какой. Ну, все. Поздравляйте меня. Вроде не погнули, держи. Спасибо. Никола не робить ставку на Зизю. Он не умеет играть в бильярд вообще.